Кирюша, скажи лук. Куда стук? Ну скажи лук. Куда стук? Скажи лук. Куда стук? Ну скажи лук. А как ты там показывал? Что я тебе показывал? Что? Стой, а что ты до того был говорил? Что-то там лук... Стоп! Нет, а перед этим. Куда стук? Что я не расслышал? Куда стук? А так разве можно говорить?